أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. И когда один мусульманин убил человека, несмотря на то, что тот поприветствовал его миром и прочитал 95-й аят из суры Ан-Ниса, где изрекается: «Не говорите тому, кто предлагает вам мир, ты неверующий». Я не стал вдаваться в подробности, но упомянул также, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остановил его, выразил свой крайний гнев и даже оттолкнул его от себя. Более того, в некоторых повествованиях повествуется о том, что он даже молился против него. Одним словом, это очень сильно опечалило его, потому что дело о возмездии за убитого было представлено посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, после битвы при Хунайне. Поэтому подробности этого случая, если на то будет воля Аллаха, будут изложены позже. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назвал это отвратительным преступлением. Если бы только нынешние муллы в Пакистане, эти самозваные хранители веры, могли понять это и прекратить притеснять мусульман Ахмади, чтобы спастись от наказания Всевышнего Аллаха. Теперь в связи с этим я расскажу о победе над Меккой, которая была одержана в 8 году по хиджре. Это сражение также называют Великой Победой. Как я уже говорил, она произошла в месяце Рамадан в 8 году по хиджре. Это Великая Победа, о которой Всевышний Аллах сообщил заранее, и в результате которой люди толпами стали принимать ислам. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, упоминая о благой вести победы над Меккой в свете священного Корана, сказал: «И скажи: о владыка мой, введи меня входом истинным, и выведи меня выходом истинным, и даруй мне от себя могучего помощника». То есть скажи: «О владыка, введи меня в этот город Мекку благородным образом, даровав победу и превосходство после хиджры, переселения, и выведи меня из него благополучно, указав на переселение, и не спошли мне от себя силу и средства помощи». Этот аят был ниспослан посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, еще до хиджры в суре Бану Исраиль, и в нем содержалось пророчество о хиджре и последующей победе над Меккой. В суре Аль-Фатх благая весть о победе над Меккой передается следующим образом.
Воистину, доволен был Аллах верующими, когда присягали они тебе под деревом, и знал Он, что было в сердцах их, поэтому не спаслал Он им спокойствие и вознаградил их близкой победой. Истина заключается в том, что в тот день, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил переселение из Мекки, Всевышний Аллах уже тогда не спаслал ему благую весть, которая гласила: «Не печалься, однажды я верну тебя в это место». Таким образом, во время переселения также упоминалось о неспослании аята. Воистину, тот, кто сделал Коран для тебя обязательным, непременно вернет тебя к месту возвращения. Имам Фахруддин Рази в своем толковании этого аята поясняет, что под местом возвращения Маад здесь имеется в виду Мекка, и причина этого заключается в том, что речь идет о возвращении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Мекку в день победы над ней. В одном из преданий повествуется, что во время переселения, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился между Меккой и Мединой, он выразил свою любовь к Мекке. Тогда явился ангел Джабрииль и спросил: «О посланник Аллаха, ты тоскуешь по своей родине и месту рождения?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да». Тогда Джабрииль сказал: «Воистину, тот, кто сделал Коран для тебя обязательным, непременно вернет тебя к месту возвращения». То есть Он вернет тебя в Мекку, даровав тебе победу над курайшитами, ведь посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сначала находился в Мекке, затем покинул ее, а потом вернулся обратно. И это не может относиться ни к какому другому месту, кроме Мекки. По мнению исследователей, это пророчество в Коране является доказательством истинности пророческой миссии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поскольку он сообщил сокровенную весть от Всевышнего Аллаха, и она сбылась точно так, как он и предрекал. В Коране также содержится еще одно пророчество о победе над Меккой, где всем мусульманам, включая посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дается напоминание: где бы вы ни находились, не забывайте, что в конечном итоге Мекка будет завоевана, и для этого вам необходимо прилагать усилия, усердие и возносить молитвы. В свете этого коранического пророчества можно сказать, что все военные кампании и усилия посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, были направлены в том числе и на завоевание Мекки. В суре Аль-Бакара изрекается: «Обрати же лицо свое в сторону Аль-Масджид-уль-Харам, священной мечети, и где бы вы ни были, обращайте лица ваши в ее сторону». Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в толковании этого аята поясняет, что большинство комментаторов понимают слова «откуда бы ты ни вышел», как указание всегда обращаться в сторону Каабы, где бы человек ни находился. Это разъяснение дано для того, чтобы устранить возможное заблуждение, будто изменение киблы касается только жителей Медины. Однако истинный смысл аята, обращенного как к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, так и ко всем мусульманам, не ограничивается лишь физическим направлением во время молитвы. Во-первых, потому что количество намазов, совершаемых в городе или деревне, обычно больше количества намазов, совершаемых после выезда из города или деревни. В такой ситуации следовало дать предписание, которое применимо к большему количеству намазов, а не такое, которое в пути выполнить крайне сложно. Например, человек может выехать из города в 10 утра между молитвами Аср и Магриб или в полночь, все это время, когда вопрос о намазе вообще не возникает. В таких условиях
повеление «И откуда бы ты ни вышел, обращай лицо твое в сторону заповедной мечети» теряет смысл, ведь при выезде из города редко возникает ситуация, требующая совершения намаза. Обычно человек либо уже совершил молитву, либо, если ей нужно ее совершить, может сделать это немного позже. В любом случае, молитва не связана с выходом из дома. Более того, этот смысл можно было бы признать верным, если бы какая-либо молитва была особо связана со временем выхода. Однако все знают, что ни одна молитва не связана с моментом выхода. В таком случае применять этот аят к намеренному выходу в путешествие из дома никак нельзя считать правильным. Дополнительное доказательство того, что выражение «откуда бы ты ни вышел» не означает направление лица в молитве к кибле, заключается в следующем. Во время путешествия иногда даже вопрос направления киблы теряет свою актуальность, и молитва принимается в любом направлении, куда бы человек ни повернулся. Например, если путник не может сойти с транспортного средства, то из Корана и практики посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ясно, что молитва засчитывается в том направлении, куда обращен молящийся. В путешествии, если человек совершает молитву, то она действительно в любом направлении, куда бы он ни был обращен, будь то кибла или другая сторона. В этот момент вопрос направления не возникает. Восток, запад, север, юг – все равны. Главное, чтобы сердце было обращено к Каабе. Во время молитвы достаточно лишь помнить: «Мое внимание обращено к Каабе». В наши дни, когда человек едет в поезде, нет строгого требования к направлению на киблу, потому что поезд постоянно меняет курс то на север, то на юг, то на восток, то на запад. То же самое мы наблюдаем и в длительных авиаперелетах. Однако, несмотря на это, если человек совершает молитву во время такого путешествия, его намаз считается действительным. Если бы мы приняли толкование некоторых комментаторов, муфассиров, как верное, то ни пассажир поезда, ни путешественник в самолете не смогли бы выполнить это предписание. Раз во время пути, хуруч, нет строгой привязки к направлению, то как можно понимать этот аят в значении «куда бы вы ни направлялись, обращайте ваши лица в сторону Каабы»? Кроме того, это толкование также неверно, потому что буквальный смысл этого аяда таков: «Откуда бы ты ни вышел, обращай свое лицо в сторону Масджид аль-Харам, или где бы ты ни оказался, обращай свое лицо в сторону Масджид аль-Харам». Теперь любой человек может понять, что во время ходьбы нельзя совершать намаз. Намаз совершается только в состоянии покоя. Если бы в этом аяте были слова «где бы ты ни был, обращай свое лицо в сторону Масджид аль-Харам», тогда такое толкование могло бы быть верным. Но здесь сказано «откуда бы ты ни вышел, обращай свое лицо в сторону Масджид аль-Харам», то есть «О Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха», или «О мусульмане, откуда бы вы ни вышли, обращайте свои лица в сторону Масджида аль-Харам». Теперь ясно, что намаз не совершается во время выхода в пути, а совершается при нахождении на одном месте. Следовательно, становится очевидным, что здесь ни в коем случае не имеется в виду совершение намаза. Некоторые толкователи утверждают, что если не признать связь между намазом и выходом из дома, то возникает повторение, но это тоже ошибочно. Они видят повторение в Коране только потому, что не смогли понять правильную взаимосвязь с смыслом и тем священного Корана. Где бы они ни увидели какое-либо противоречие, они сразу же начинают дискуссию об отменяющих насих и отмененных мансух аятах, объявляя один аят отменяющим, а другой отмененным, и таким образом избавляются от возражений. Однако, если принять во внимание истины, которые раскрыл миру Хазрат Обетованный Мессия мир ему,
то в Священном Коране не обнаружится ни повторений, ни необходимости объявлять какие-либо аяты отмененными. Суть в том, что когда благородного посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изгнали из Мекки, враги ислама получили повод для возражений. Если он был обещанным в молитве Хазрата Ибрагима, мир ему, и связан с Каабой, то почему же его изгнали из Мекки? Если вас изгнали из Мекки, то как вы можете быть исполнением молитвы Хазрата Ибрагима, мир ему? Вот в чем вопрос. В ответ на это возражение Всевышний Аллах изрек: «Откуда бы ты ни вышел, обращай свое лицо в сторону заповедной мечети. О Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, твой уход из Мекки временный. Мы даем тебе обещание, что снова предоставим тебе эту возможность, и ты овладеешь Меккой». Однако, когда Всевышний Аллах дает обещание своим верующим рабам, Он также ожидает от них, что они приложат усилия для исполнения этого обещания. Не может быть так, что Аллах пообещает, а они сложат руки и будут сидеть сложа руки, не стараясь исполнить это обещание, думая: раз Всевышний дал обещание, то Он сам его исполнит, какая нам в этом нужда? Вот так стали рассуждать люди. С народом пророка Мусы, мир ему, Всевышний Аллах заключил завет, что дарует им землю Ханаана. Когда они подошли к ней, Хазрат Муса, мир ему, повелел им сразиться и завоевать ее. Но народ ошибочно решил: раз Аллах обещал нам эту землю, Он сам даст нам ее без наших усилий. Они сказали: так иди же ты и владыка твой, и сражайтесь вы оба, воистину мы здесь сидящие. Вся ответственность теперь на тебе или на твоем Боге. Если мы завоюем страну, какая польза от твоих обещаний и обещаний твоего Бога? Ведь ты всегда говорил нам, что Всевышний обещал, эта страна обязательно будет нашей. Так что теперь иди и воюй сам со своим владыкой, а мы останемся здесь и ничего делать не будем. Когда вы завоюете страну и отдадите ее нам, тогда мы войдем в нее». На первый взгляд их слова кажутся справедливыми. Если человек обещает что-то дать, и когда приходят просить, говорит: идите и купите это на рынке. В этом случае все скажут: если это нужно было купить на рынке, то зачем тогда вообще давать обещания? Внешне это кажется разумным, но в божественных установлениях это верх нелогичности. Всевышний не похвалил сынов Израиля, сказав: «Вам не нужно сражаться, это наша обязанность завоевать эту землю для вас». Напротив, Всевышний Аллах изрек: «Вы проявили малодушие, поэтому вы лишены этой земли. Скитайтесь по пустыне 40 лет. Вы не унаследуете эту землю, ее унаследует новое поколение, ибо вы проявили малодушие». Посмотрите, ведь с человеческой точки зрения это кажется справедливым и разумным, но с точки зрения Божьего установления крайне нелогичным и заслуживающим наказания. Причина в том, что когда человек дает обещание, он не властен над изменениями небесными и земными. Он обещает лишь то, что в его силах. Но если обещание исходит от Бога, оно означает: хотя достижение этого кажется нам невозможным, с нашей помощью оно станет реальным. Народ, который сотни лет был рабом фараона, изготавливал кирпичи, рубил дрова и выполнял самую унизительную работу, как он мог завоевать великую страну, где правил народ ада? Получить эту землю казалось невозможным. Но Бог сказал: хотя завоевание этой земли кажется вам недостижимым, мы обещаем, что отдадим ее вам, и с нашей помощью вы овладеете ею.
उसके लिए ईंटें बनाती रही, लकड़ियां काटती रही और जलील से जलील काम करती रही। वो इतने बड़े अजीम शान मुल्क पर Обещание Бога не означает, что раз Он пообещал, то человеку не нужно прилагать усилий. Напротив, оно означает, когда вы предпримете шаги для достижения этой цели, Бог поможет вам, и вы преуспеете. Получается, что обещания Аллаха имеют свою природу, а обещания людей — свою. ये मुल्क हमारी मदद से हासिल कर लोगे। Обещания Бога, в которых предусмотрены испытания, требуют от человека участия и приложения усилий. Если человек не приложит стараний и не проявит инициативы, он станет достоин наказания. इसको हासिल करने के लिए तदबीर इख्तियार करोगे Человеческие же обещания так не работают. Человек не может сказать: «Я изменю для тебя Божью судьбу», ведь это не в его власти. Если кто-то заявит такое, мы спросим: «Кто ты такой, чтобы изменить предопределение?» Но Всевышний Аллах может сказать: «Если ты поступишь так-то, я помогу тебе. Если последуешь моему повелению и приложишь усилия, то я изменю твою судьбу». Ведь предопределение в его власти, и он меняет его, когда пожелает. Когда посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, была обещана победа над Меккой, мусульманам также было сказано: «О мусульмане, не думайте, подобно народу пророка Мусы, мир ему, что раз Аллах обещал вам Мекку, то Он сам исполнит это обещание без ваших усилий. Нет, вы тоже должны стремиться к его исполнению». Обещание Всевышнего Аллаха означает: вы слабы, и если бы вы не были слабыми, то почему вы покинули Мекку? Ваш уход из Мекки означал, что вы слабы, а ваш враг силен и могущественен. Но Всевышний Аллах даст вам силу, и вы отвоюете Мекку у врага. तुम मूसा की कौम की तरह ये ना समझ लेना कि खुदा Таким образом, слова «обрати же лицо свое в сторону Аль-Маджид Аль-Харам, священной мечети, и где бы вы ни были, обращайте лица ваши в ее сторону» означают: где бы ты ни начал свой путь или военный поход, твоей конечной целью должна быть победа над Меккой. तो तुम मक्के को छोड़कर क्यों आते? Слово «хурудж» — «выход», «поход» также может означать военный поход. В таком случае смысл аята будет следующим. Куда бы ты ни направился в поход, в какую бы сторону ни отправился на войну, будь то восток, юг, запад или север, твоей целью должно быть то, чтобы этот поход закладывал основу для победы над Меккой. या जिस जगह से भी निकलो Например, если ты хочешь напасть на врага с юга, но узнаешь, что на западе его страны находятся его союзники, и есть опасность, что они атакуют тебя с тыла, тогда сначала ты устраняешь угрозу запада. В этом случае атака на запад фактически становится подготовкой к атаке на юг, а значит служит общей стратегией победы над Меккой. मगरिब की तरफ निकलो या शुमाल की तरफ निकलो, तुम्हारा मकसद ये होना चाहिए कि तुम्हारा ये खुरूज फतह मक्का की बुनियाद कायम करने वाला हो। मसलन तुम अगर जनूब की तरफ दुश्मन पर हमला करना चाहो, लेकिन तुम्हें मालूम Точно так же, если союзники этого народа живут на севере, и вы сначала нападете на них, то ваше нападение фактически будет направлено на юг, потому что ваша главная цель — атаковать врагов с юга. कि ये मगरिब की तरफ हमला असल में जनूब के हमले का पेशखेमा है। Указывая на этот принцип, Всевышний Аллах изрекает: «О мусульмане, когда вы нападете на какой-либо народ, страну или регион, ваше внимание должно быть обращено к Мекке, ибо Аллах желает, чтобы она была завоевана вашими руками». की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह ताला फरमाता है कि ए मुसलमानों, तुम किसी कौम, किसी मुल्क और किसी इलाके पर चढ़ाई करो, तुम्हारा रुख मक्के की तरफ होना चाहिए। Когда мы изучаем походы посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мы видим, что в них явно прослеживается эта черта. Высшей целью всех его сражений была победа над Меккой. Если в какой-либо битве он видел, что эта цель может быть утрачена, или если он чувствовал, что война с определенным народом задержит победу над Меккой, то, несмотря на провокации, он проявлял терпение и воздержание. जिस कौम के मुतालिक आप महसूस फरमाते कि इससे जंग करने के नतीजा में फतह मक्का में तखीर हो जाएगी, वहाँ बावजूद Так многие народы поднимались против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и даже провоцировали его, но он всегда проявлял снисходительность.
Однако, когда появлялся народ, разгром которого мог привести к победе над Меккой, он непременно вступал с ним в войну. ऐसी कौम खड़ी हुई Если внимательно изучить все исламские походы, станет ясно, что они носили мудрый и продуманный характер. आम इस्लामी गज़वात पर नज़र दौड़ाई जाए Особенно это касается сражений, произошедших до победы над Меккой. Все они преследовали одну цель – расчистить путь к этой победе. उन सब का मकसद सिर्फ यही था कि फतह मक्का का रास्ता साफ किया जाए। Если бы в данном аяте подразумевалось, что где бы вы ни находились, следует обращать лицо в сторону киблы, то, как уже упоминалось, в нем не было бы слов «откуда бы ты ни вышел». Вместо них было бы сказано «где бы ты ни был, обращай лицо к кибле». Ведь для указания на молитвенное направление уместнее было бы слова «где бы ты ни был», а не «откуда бы ты ни вышел». Поскольку люди обычно не совершают намаз во время выхода, в такие моменты они заняты движением, а не молитвой. थे ना ये कि तुम जहाँ से भी निकलो किबला की तरफ ना मुंह फेर दो। Таким образом, этот аят не имеет отношения к совершению намаза. Его смысл заключается в том, что откуда бы вы ни выступили, будь это место на востоке, западе, севере или юге, ваше лицо должно быть направлено к Мекке. То есть ваше внимание, ваши мысли и устремления должны быть сосредоточены только на одной цели – одержать победу над Меккой, утвердить там ислам и подчинить себе всю Аравию. काम से निकलो जिसका मुंह जनूब की तरफ हो। बहरहाल तुम्हारा मुंह मक्के की Значение слова «вуджух» также включает в себя внимание. Таким образом, смысл заключается в том, что у вас должна быть только одна цель – обрести победу над Каабой и сделать ее центром ислама. Потому что пока ислам не распространится в Мекке, пока Мекка не окажется под властью мусульман, остальные арабы не смогут принять ислам. Это была программа, установленная для мусульман, и нет сомнений в том, что эта программа намного превосходила их возможности. क्योंकि जब तक मक्का में इस्लाम फैल नहीं जाता जब तक मुक्का Хотя арабское правление и не было строго организованной системой, там не было и полной анархии. Различные правители поддерживали связи и заключали договоры. Точно так же, хотя Мекка и не была полностью организована, она все же была столицей страны с населением от 1,5 до 2 миллионов человек. Все окружающие племена устремляли свои взоры к Мекке и считали ее решения и приказы обязательными к исполнению. इसी तरह मक्का को पूरी तरह Более того, по меркам того времени это был очень крупный город с населением в 15-16 тысяч человек. И не только все его население, но и все 1,5-2 миллиона жителей страны были воинами. और वो इसके फैसलों और हुक्मों को वाजिबुल इताअत Они обладали великим мастерством в искусстве войны, были храбрыми и умелыми воинами, и противостоять им, мусульманам, было отнюдь непросто. की तमाम आबादी बल्कि Когда этот аят был ниспослан посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, у мусульман было всего 4-5 сотен воинов, максимум 1000. А если учитывать женщин, детей и прочих, их общее количество достигало 11-12 тысяч, не более. Их военная мощь и вовсе была ничтожной. Но именно в таком состоянии, когда мусульмане были крайне слабы, когда их численность не шла ни в какое сравнение с численностью неверующих, когда у них не было никаких средств для ведения войны, и когда их военная сила перед лицом неверующих не представляла никакой угрозы, Всевышний Аллах бросает вызов неверующим. Эти мусульмане, хоть и кажутся вам малочисленными, слабыми и немощными, но именно они однажды завоюют вашу страну, захватят вашу столицу и достигнут там такого могущества, что установят там законы ислама и полностью искоренят неверие на аравийской земле. С точки зрения положения мусульман того времени, это было поистине безумное заявление. तुम्हारे दारुल हुकूमत पर काबिज होंगे। Более того, это было не локальное заявление, ограничивающее конкретной территории, а его последствия простирались гораздо дальше, ведь в нем содержалось не только пророчество о победе над Меккой, не только провозглашение господства над всей Аравией, но и вызов христианству, иудаизму и зороастризму. С огромной уверенностью было заявлено, что ислам одержит верх над всеми этими религиями и восторжествует во всем мире. Это было настолько невероятное заявление, что неверующие называли посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, упаси Аллах, сумасшедшим,
и сподвижников тоже считали безумцами. Ведь они утверждали то, для осуществления чего в этом материальном мире не было видно никаких возможных причин и предпосылок. Однако истина заключается в том, что пока в человеке не пробудится то особое состояние души, которое в медицине иногда называют мономанией, состояние полной сосредоточенности на одной цели, пока он не забудет все прочие устремления, пока в его сердце не поселится постоянное беспокойство и нетерпение, пока в нем не появится эта одержимость, граничащая с безумием, до тех пор невозможен успех в совершении великих дел. Именно на это указывает Священный Коран в данном аяте. «Забудьте все прочие цели и сосредоточьтесь лишь на одной. Мы должны одержать победу над Меккой ради ислама. Пока этот центр, эта крепость не будет в ваших руках, вы не сможете обрести господство ни над всей Аравией, ни над всем миром». Здесь возникает вопрос, почему Всевышний Аллах сказал: «Куда бы вы ни направились, обращайте ваши лица в сторону заповедной мечети», а не сказал: «При любом нападении направляйте ваше внимание в сторону заповедной мечети». Ответ заключается в том, что во время выхода в поход уже решается, какова наша цель в этом нападении. Не бывает так, чтобы человек сначала начал сражение, а потом задумался о его цели. Поскольку здесь важно было обратить внимание на необходимость учитывать цель победы над Меккой, было сказано: «Когда вы отправляетесь в поход, смотрите, какое влияние наша война окажет на победу над Меккой. Если эта война не поможет в победе над Меккой, оставьте ее». Однако из этого не следует понимать, что ислам разрешает своим последователям вести агрессивные войны. Ведь история доказывает, что сражения с неверующими начались еще до ниспослания этих аятов. Также следует помнить, что в выражении «и откуда бы ты ни вышел» обращение было направлено исключительно к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Причина этого заключается в том, что после посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не осталось необходимости в победе над Меккой в таком же контексте, ведь после него на Мекку не должно было быть нападений. Напротив, она должна была оставаться под полным контролем мусульман. Таким образом, здесь содержится пророчество о будущем. Больше не будет физического завоевания священной Мекки, поскольку будет создана деятельная община, которая укрепит ее величие, и она навсегда останется во владении мусульман. Следовательно, с этой точки зрения, даже предлог для войны в этом отношении исчезает. Это введение к толкованию тафсиру было необходимо, потому что далее последует описание событий, связанных с победой над Меккой. Благодаря этому контексту и предыстории их будет легче понять. Остальное, иншаллах, я расскажу в следующий раз. Сейчас я поделюсь воспоминаниями об одном мученике и после пятничной молитвы проведу его погребальную молитву в отсутствии тела покойного. Это уважаемый доктор шейх Мухаммад Махмуд Сахиб из Саргодхи, сын шейха Мубашира Ахмада Сахиба Дехлеви. 16 мая противники Ахмадията убили его, и он обрел мученическую смерть. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Подробно сообщается, что в день происшествия доктор Сахиб после совершения пятничной молитвы вместе с семьей прибыл в больницу Фатима в Саргодхе, где он работал. Войдя в больницу и пройдя через зону регистрации, он направлялся к своему кабинету по коридору. Возле отделения неотложной помощи неизвестный человек, который следовал за ним, вытащил пистолет из сумки и выстрелил ему в спину. В него попали 2 пули, которые прошли насквозь. Его немедленно доставили в государственную больницу, но не выдержав тяжелых ранений, доктор Сахиб скончался, став шахидом. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. После инцидента нападавший, размахивая оружием, скрылся на мотоцикле вместе со своим сообщником, ожидавшим его у входа в больницу. Покойному мученику было 59 лет. В семье шахида приверженность к Ахмадияту появилась благодаря его прадеду, уважаемому Бабу Иджазу Хусейну Сахибу,
брат которого, Хазрат Сарфараз Хусейн Сахиб Дхельви, да будет доволен им Аллах, удостоился чести принести обет верности на руке Хазрата обетованного Мессии мир ему и принять Ахмадият. Позже и прадед шахида Бабу Иджаз Хусейн Сахиб Дхельви принес баят посредством своего брата. Прадед шахида Бабу Иджаз Хусейн Сахиб и его дед Бабу Насир Ахмад Сахиб один за другим удостоились чести служить в качестве амира глав Ахмадийской мусульманской общины Дели. Покойный мученик окончил ФСАЙ в FC колледж Лахор, затем поступил в медицинский колледж в Равалпинди, где в 1990 году получил степень MBBS. После этого он сдал экзамен Punjab Public Service Commission и 4 года работал в Service Hospital в больнице Джинна в Лахоре. В 1998 году он стал членом Королевского колледжа врачей Великобритании, а в 2021 году получил звание Fellow FRCP. В 2001 году он переехал в Саргодху, и за этим решением стояло искреннее желание служить человечеству. Он стал первым в округе Саргодха специалистом по заболеваниям печени и желудка. Там он стал работать в частной больнице, владелец которой, несмотря на дружеские отношения с доктором, имел политические связи. В 2018 году этот человек, владелец больницы, участвовал в выборах в Национальную ассамблею и после угроз со стороны МУЛ был вынужден попросить доктора покинуть больницу, сославшись на политическую необходимость. Доктор Сахиб ушел и стал работать в другой больнице. В 2001 году, после переезда в Саргоду, он также регулярно работал в качестве врача со свободным графиком в больнице Фазла Умар в Рабве. Всевышний Аллах даровал ему особую способность исцелять. Множество пациентов получали облегчение посредством него. Помимо светского образования, он обладал глубокими религиозными знаниями. Он тщательно изучал толкование Корана, Таскира, Рухани Хазаин и другие книги общины, а также литературу по спорным религиозным вопросам. Мученику также выпала честь служить в качестве заместителя амира, руководителя Ахмадийской мусульманской общины округа Саргода. Он был членом Ассоциации ахмадийских врачей с момента ее основания, а в 2024 году был назначен вице-президентом ее ассистентского отделения и возглавлял местное отделение Саргода. Последние 3 года он страдал от онкологического заболевания, но, несмотря на это, всегда ставил болезни других выше своих собственных проблем и был готов в любое время прийти на помощь. Сострадание к пациентам, любовь к людям и бесплатное лечение нуждающихся были его отличительными качествами. Помимо бесплатного лечения, он часто оплачивал нуждающимся пациентам транспортные расходы, а иногда даже компенсировал стоимость медицинских анализов. Как уже упоминалось, он был первым в округе Саргода специалистом по заболеваниям печени и желудка. Он также тайно помогал в организации свадеб для девушек из малоимущих семей, оказывая им значительную финансовую поддержку. Один нуждающийся человек написал, что доктор Сахиб долгое время регулярно помогал ему материально. Сначала этот человек приходил к нему раз или два в месяц, но затем стал приходить через день или два. Несмотря на это, доктор Сахиб продолжал ему помогать. Однажды, когда этот человек, возможно, проявил излишнюю настойчивость, доктор Сахиб, обычно очень мягкий и терпеливый человек, никогда не позволявший себе резких слов, случайно ответил ему строго. Однако его доброта и чистота сердца не давали ему покоя. Он провел всю ночь в беспокойстве, сожалея о своих словах. На следующий день он пригласил этого человека, извинился перед ним и дал ему значительную сумму в качестве помощи. Он питал глубокую любовь к старейшинам общины. В случае необходимости он специально ездил в Рабву, чтобы осмотреть пациентов и назначить им лечение. Уважаемая мать покойного шахида, госпожа Аматуль Хаи, пишет: «Покойный глубоко уважал своих родителей. Он всегда относился к ним с огромным почтением. Не было такой нужды, которую он бы не исполнил без просьбы. Мы никогда ничего не просили,
он сам все обеспечивал. С самого детства он обладал множеством прекрасных качеств. Он был очень трудолюбивым, страстно любил институт Ахмадийского халифата, заботился о бедных и больных. Он тщательно ввел учет всех финансовых дел и расчетов. Он поддерживал крепкие связи между всеми членами семьи. Его супруга Нур Сахиба пишет: «Он всегда наставлял детей быть преданными системе общины. Он был искренне предан институту Ахмадийского халифата и регулярно слушал проповеди, записывая важные моменты в свой дневник. Мало кто поступает так, даже те, кто посвятили свою жизнь служению религии. Он делал заметки из проповедей, чтобы использовать их в будущем. Его пожертвования были примерными. На момент своей мученической смерти все его взносы, включая васият за 2025 год, были полностью выплачены. Покойный мученик оставил 4 детей, 2 сыновей и 2 дочерей. Его сын, доктор Басир Сахиб, пишет: «Он всегда наставлял нас поддерживать связь с институтом Ахмадийского халифата». Его дочь Саима Сахиба пишет: «Он был очень добрым и заботливым отцом. В день моей свадьбы он дал мне наставление: «Дочь моя, после переезда в дом мужа всегда оставайся частью системы общины. Если тебе когда-нибудь выпадет честь служить общине, никогда не отказывайся». Обычно в любых повседневных делах он находил возможность для служения общине. Его сноха пишет: «Он особо подчеркивал важность упования на Аллаха, таваккуль. Каждый раз, когда мы обращались к нему за советом, он начинал и заканчивал разговор мольбой». Его сестра пишет: «Он сильно переживал из-за враждебной деятельности против джамата. Для него было привычным делом просыпаться ночью для дополнительных намазов, тагаджуд. Это было его ежедневной практикой». Амир, глава общины округа Саргода, Халид Махмуд Сахиб пишет, что он был спасителем бедных и великим человеком. Помимо того, что он приносил пользу людям, в нем также были ярко выражены скромность и смирение. Он часто возвращал плату бедным пациентам. Он также отличался жертвенностью ради общины. Помимо современной выплаты обещанных пожертвований, он оказывал особую поддержку в сборе дополнительных средств. Он глубоко уважал руководителей общины. Миссионер общины Саргода Зубайр Сахиб пишет: «Наш сильно любимый слуга человечества, воплощение милосердия и сострадания, спаситель сотни тысяч людей, преданный халифату, ангел во плоти, покинул нас. Покойный шахид был человеком-дервишем. Каждый аспект его жизни был примером. Всякий раз, когда к нему приходил какой-либо руководитель или посвятивший свою жизнь вакфу, религиозному служению, он вставал со стула, чтобы поприветствовать их, и, провожая их, сопровождал до дверей». Он пишет: «Когда ему указывали на то, что обстановка опасна, и советовали взять охранника или слугу для безопасности, доктор Сахиб всегда отвечал: «Я мог бы нанять охранника для своей защиты, но не вынесу мысли, что, не дай Бог, если кто-то придет убить меня, а из-за меня погибнет другой человек». Хотя противники распространяли листовки по всему району, призывая к его убийству, и писали, что он заслуживает смерти и наказания, он никогда не обращал на это внимания. В списке, составленном противниками мусульмана Ахмади, имя доктора Сахиба стояло первым среди ахмадийских врачей, которых нужно было убить. Более того, один мулла, Акрам Туфани, даже вынес фетву о том, что он подлежит убийству, и распространил ее. Однако власти не предприняли никаких мер. Администратор больницы Фатима, христианской больницы, который также является священником, пишет: «От нас ушел слуга человечества, настоящий человек. Наши сердца разбиты от глубокой скорби». Более того, этот христианин, администратор больницы, вместе с управляющим персоналом и другими коллегами приехали в Рабву, чтобы присутствовать на похоронах покойного.
ये साई जो हैं अस्पताल का एडमिनिस्ट्रेशन जो है एडमिनिस्ट्रेटर और उनके साथ अमला इंतज़ामी अमला ये दीगर साथियों के हमरा रब्बा भी आए थे। Социальные сети и печатные СМИ также осветили мученическую гибель доктора. Один ассистент комиссара написал у себя в посте: «Но что еще они могут, кроме как написать? Они больше ничего не способны сделать, потому что у них нет смелости противостоять мулам или вынести решение против них». Однако даже это является проявлением смелости с ее стороны, ведь несмотря на то, что она женщина, она написала в своем посте: «Шейх Махмуд был не меньше, чем спаситель для бедных. Он был прекрасным медицинским специалистом. Иногда даже дорогие анализы он делал для бедных бесплатно. Вряд ли в районе найдется семья, которая не лечилась бы у доктора. Она не из нашей общины, но говорит о нем с уважением. Он часто лечил бесплатно, и это великое дело. Я понимаю, это особенно хорошо, потому что сама врач. Доктор мог бы уехать в другую страну и жить в комфорте, зарабатывая большие деньги, но он предпочел служить людям здесь, в Саргодхе». Она пишет: «Сегодня я впервые плачу в связи со смертью человека, с которым у меня не было личных отношений, только человеческая связь. У этого человека была великая милость к рабам Аллаха». А если вы спросите, в чем было его преступление, то ответ таков: его преступление состояло в том, что он был Ахмади. И еще один врач пишет: «Доктор Сахиб был первым медицинским специалистом в Саргодхе, освоившим процедуру PRCP. Несмотря на свою высокую квалификацию и опыт, он до сих пор проводил процедуры по самым низким ценам в городе. Его убили только за то, что его вера была другой. Разве в этой стране есть законы?» Журналист частного телеканала написал: «У меня нет слов, чтобы выразить всю глубину скорби и осудить этот чудовищный акт жестокости». Другой журналист добавил: «С нас хватит. Чтобы спасти Пакистан, необходимо остановить экстремистские группы и организации. Крайне важно запретить радикальные группировки, чтобы положить конец нарушениям основных прав человека и преследованиям Ахмади». Но так называемые религиозные подрядчики настолько запугали всех, что даже правительство бессильно, правоохранительные органы бессильны, суды бессильны. Да ускорит Всевышний Аллах их наказание. Чтобы спасти страну, необходимо избавиться от них, ведь эти так называемые религиозные деятели на самом деле являются террористами, сеющими страх от имени религии. Они стремятся разрушить страну и атакуют всех, кто выступает против них. В любом случае, наши мольбы обращены только к Аллаху, и мы должны стараться выполнить свой долг перед Ним. Да возвысит Всевышний Аллах степень покойного мученика в раю и дарует его родным терпение и стойкость. Он оставил пожилую мать, пусть Всевышний Аллах облегчит ее горе. Пусть Всевышний Аллах защитит его жену, детей и всех близких своей опекой. Амин. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر